На телеканале «Россия. Вести Коми» в студии Наталья Военушкина. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Был ли сговор? Почему в Коми подорожали продукты питания? Масштабные планы. В Емве начались работы по восстановлению пожарных водоемов. Плановые учения. Сегодня в одном из детских садов столицы пожарные инспекторы проверили готовность к чрезвычайной эвакуации. Сегодня между Республикой Коми и Президентской библиотекой имени Бориса Ельцина в Санкт-Петербурге подписано соглашение о сотрудничестве. Подписи под документом поставили глава республики Вячеслав Газер и генеральный директор Президентской библиотеки Александр Вершинин. В Коми будет создан региональный центр доступа к ресурсам Президентской библиотеки, электронным копиям произведений и документов по истории России, теории и практике российской государственности. В то же время фонды библиотечной системы республики пополнят информационный массив Президентской библиотеки. Это, наверное, наиболее полное, наиболее емкое информационное собрание, которое включает в себя весь спектр интересной, важной, нужной информации для, в том числе, жителей республики. Федеральная антимонопольная служба готовит поправки в закон о конкуренции, которые в случае их принятия обяжут участников ценового сговора компенсировать пострадавшим покупателям часть стоимости товара. Пока, по мнению управления Федеральной антимонопольной службы по Коми, ценового сговора на продовольственные товары в республике нет. Однако в УФАС поступило около 20 обращений от жителей Коми по поводу роста цен на продукты. Некоторые виды товаров за месяц подорожали на треть. Тему продолжит Ольга Коллегова. От ценового роста больше всего пострадали любители гречки. Она за предыдущий месяц подорожала на 49%. Рост цен на крупу спровоцировал ажиотаж. С прилавков ее просто сметали. И это несмотря на то, что правительство России не единожды уверяло, цены завышены искусственно, дефицита гречки нет. Сейчас крупа в магазинах вновь появилась. Цены варьируются в зависимости от веса упаковки. Мы посмотрели статистику Росстата, которая подвело итоги за последний период, октябрь, то сельхозпроизводители, которые сдают товары, это проса, зерно, это гречиха, то есть цены на эту продукцию, сельхозпродукцию еще, которая не дошла еще, не переведена в товарную продукцию, цены на нее не выросли. Они даже по некоторым позициям где-то чуть-чуть пониже. После гречки, по данным Комистата, в лидерах по росту цены мясо курицы. За год оно подорожало на 30%. Следом сыр, свинина и даже овощи. Картофель на 8%, капуста на 12%. Картина для этого сезона, по словам статистиков, нестандартная. Осенью, как правило, эти овощи дешевеют. Цены, конечно, дорогие. Стали прям за неделю, за две. Даже хлеб и то подорожал. На крупы, на муку, на макаронные изделия действительно существенно выросло. На яблоки тоже выросло. Вот эти же яблоки недавно были 39. Сейчас 46. Цены сказываются на семейный бюджет? В принципе, да, мы начинаем уже задумываться. Что-то меньше стали покупать? В принципе, мы и так покупаем необходимое. Лично я самое необходимое покупаю. Что? Молоко, хлеб, кефир, масло, творог. На себе не экономлю. Все так же беру в таких же объемах. Особую обеспокоенность внезапной скачки цен вызвали у жителей северных районов Коми, где продукты питания и так недешевы. В УФАС с просьбой провести проверку на их обоснованность обратились 20 человек. Мы занимаемся теми продавцами и производителями, которые обладают монопольным положением на рынке или доминирующим. В том, что касается гречки, например, гречневой крупы, таких у нас нет монополистов. То есть в республике гречка не выращивается, она завозится сюда из других регионов. Какого-то монополиста, который продает или привозит сюда этот продукт, у нас нет. Каких-то признаков ценового сговора мы пока тоже не наблюдаем. По мнению исполнительного директора одной из торговых сетей, изменение ценообразования на некоторые виды продуктов происходят в рамках эмбарго. Затраты на поиск товара и его доставку возросли. Если раньше фрукты, к примеру, везли из Европы, сейчас из Латинской Америки, Марокко, Китая. Стопроцентное импортозамещение невозможно произвести за короткий период времени. Да, может быть, какие-то будут выпадать, но мы будем стараться их замещать другими товарами. Да, может быть, будет сдвиг общего тренда потребления в более дешевый сегмент. Значит, мы будем прикладывать усилия, чтобы искать товары более дешевого сегмента.
Что будет с ценами и ассортиментом в будущем, руководители торговых сетей сказать сегодня уверенно не берутся. Однако увеличивать наценку, уверяют они, себе в минус. Магазинов предостаточно, поэтому покупатель проголосует рублем за тот, где выбор доступней. Однако складывающая ситуация все же неоднозначна, поэтому Федеральная антимонопольная служба, как пишет газета «Известия», готовит поправки в закон о конкуренции. В случае их принятия участников ценового сговора обяжут компенсировать пострадавшим покупателям, в том числе и организациям, часть стоимости товара. Предполагается до 15% от понесенных затрат, если продукты закуплены по завышенной цене у продавца, занимающего доминирующее положение на рынке. Документ планируется внести на рассмотрение Госдумы в весеннюю сессию. Ольга Коллегова, Юрий Никифоров, Вести Коми. Повестку заключительного в этом году заседания Госсовета Коми, которое состоится 18 декабря, рассмотрели сегодня члены Президиума. В списке 20 вопросов, в их числе поправки в ряд социальных законов. К примеру, в документ о выплатах на строительство или приобретение жилья. Среди вопросов также внесение изменений в бюджет территориального фонда обязательного медицинского страхования на следующий год и двухлетнюю перспективу. Как реализуется в Коми программа капремонта многоквартирных домов? Об этом сегодня шла речь на видеосеминаре Совета руководителей Советов, который проходил в Госсовете Коми. Подробнее Василий Канев. С октября в Коми стартовала региональная программа по капитальному ремонту многоквартирных домов. Если до недавнего времени такие работы велись в основном за счет бюджетных средств и лишь 5% стоимости ремонта вкладывали сами жильцы, то теперь их доля будет составлять не менее 15%. В течение года муниципалитеты должны были разработать свои программы, на основе которых строится республиканский документ. Министерством архитектуры и строительства за лето было организовано более 10 информационно-разъяснительных мероприятий в городах и районах. Местные власти должны были провести такую же работу с населением. Анализ поступающих в Министерство обращений граждан свидетельствует о том, что разъяснительная работа осуществляется не на должном уровне или не осуществляется вовсе. В этой связи обращаем внимание глав и руководителей администрации муниципальных образований городов и районов на необходимость проведения такой работы, на активизацию этой работы. Как отмечают представители Республиканского фонда капитального ремонта, информация о жилищном фонде, его состоянии и собственниках жилья из муниципалитетов поступает мало. Но и эти данные зачастую не соответствуют действительности, либо оказываются устаревшими. При этом именно от оперативности поступления информации во многом зависит ход реализации республиканской программы. На сегодняшний день у нас уже подготовлена конкурсная документация. Мы размещаем конкурс по муниципальному образованию городского округа Воркута. Там будут проведены работы по замене 4 лифтов. Следующий у нас конкурс будет проведен по муниципальному району Сосногорский. Потом у нас будет муниципальный район Усть-Вым и муниципальный район Буктыл. То есть вот эти муниципалитеты отработали четко, предоставили все сведения, связанные и с реализацией краткосрочного плана, и связанные с предоставлением сведений по гражданам. Сейчас специалистами Минарстроя Коми разработаны методические рекомендации, которые будут разосланы по городам и районам. Не прекратится работа и по организации семинаров и круглых столов. Но и это не главная проблема. По квитанциям за октябрь счета за капитальный ремонт пока оплатили лишь 35% квартиросъемщиков республики. Основная проблема – это, конечно, неплатежи, которые могут возникнуть. И второй вопрос – это уже работа самого регионального оператора, насколько он будет оперативно работать, насколько эффективно, то есть как будут проводиться конкурсы. Потому что освоить надо достаточно большую сумму. Вот мы только сейчас стартанули, и за конец 2014-2015 году чуть больше 200 миллионов заложено у нас, получается, плюс еще деньги, которые будут в 2015 году выделены. То есть есть с чем работать, и работа серьезная и большая. То есть это не только проведение конкурсов, выбор подрядчиков, но и контроль. Парламентариям Коми придется поработать и в законодательном плане. Сейчас учреждение единого госреестра не выдает информацию, связанную с жилищным фондом и собственниками жилья, бесплатно. Депутаты Челябинской области вышли с инициативой обязать ведомство делать это на безвозмездной основе. Депутаты Госсовета Коми намерены поддержать эту инициативу на декабрьском заседании сессии. Василий Канев, Владимир Халабурский, Вести Коми. Более 98% выпускников в Коми справились с написанием итогового сочинения изложения и таким образом получили допуск к единому госэкзамену. Работы писали более 4000 11-классников. Им было предложено написать сочинение рассуждения на одну из 5 представленных тем. Те, кто не справился, смогут переписать сочинение 4 февраля и 6 мая.
Республика все-таки приняла участие в апробации итогового сочинения, несмотря на то, что Российская Федерация рекомендовала до 30% учащихся только включить в эту апробацию. Мы посоветовали ребятам всем поучаствовать, всем попробовать, посмотреть, что это такое, почувствовать свои силы. И вот уже, как мы говорим, боевое сочинение получило свои результаты. Сегодня к спортивному флешмобу ГТО «Сдан» присоединились актеры Государственного академического театра драмы имени Виктора Савина. Компанию творческим работникам составили тренеры детско-юношеской спортивной школы «Юность». Сдавали физкультурно-спортивные нормативы и представители регионального отделения партии «Единая Россия». О том, кто более оказался готов к труду и обороне, в репортаже Дениса Городилова. Неполадки в музыкальной аппаратуре при исполнении гимна не помешали участникам спортивной акции начать выступление с патриотическим настроем. Организаторы подготовили для 3 команд 5 эстафет на силу, ловкость и быстроту. 214 раз в комплексе отжалась команда «Юность», опередив своих соперников из театра драмы лишь на 2 очка, хотя последние помогали друг другу изо всех сил. Огромный плюс еще в том, что мы пришли не налегке, не в спортивной форме, а в своей, в коже, так сказать, актерской, театральной. Ну как эта кожа театральная помогает в этих эстафетах? Очень сильно помогает. Вы знаете, я вот в костюме медведя, и сила удаль богатырская просто прибавляется. Тем не менее, первые места в эстафетах продолжали завоевывать спортсмены из «Юности», уступив только раз в скольжении по скамье. Мы все-таки со спортивной подготовкой. Какая-то минимальная физическая подготовка у нас у всех имеется. Не было ничего сложного, все было доступно и приемлемо. В заключение проверка эрудиции участников соревнований. Ребята с легкостью расправились с 2 десятками вопросов о спорте и не только. Победа в викторине за актерами. Спорт — это должно быть весело, без веселья просто никуда. Ну я не знаю, вот это разве можно назвать серьезным каким-то мероприятием? Лучше всех готовыми к труду и обороне оказались тренеры ДЮСШ «Юность». Они передали эстафету детско-юношеской спортшколе номер 1 и конно-спортивной школе. Серебряные призеры, представители политической партии, пожелали увидеть в спортзале сотрудников Республиканского министерства труда и социальной защиты. Обладатели бронзовой медали актеры театра драмы бросили вызов компаниям «Консультант Плюс Коми» и «Моди СЛПК». Денис Городилов, Игорь Забоев, Вести Коми. В Емве начались работы по восстановлению пожарных водоемов. Из 4 десятков в ремонте и реконструкции нуждается подавляющее большинство. Из Книжпогосского района Сергей Горячевский. Догадаться, что здесь находится пожарный водоем, весьма проблематично. Собачья будка построена прямо на нем. Территория вокруг заставлена автомобилями. Разобрать надпись на потрепанном временем и осадками указателя издалека невозможно. Расчету огнеборцев, который прибудет на место, случись здесь чрезвычайная ситуация, рассчитывать на этот источник воды не стоит. Есть водоемы, которые на сегодняшний день, да, человеческий фактор, к сожалению, который люди относятся достаточно недальновидно, то есть засоряют водоемы, и, собственно говоря, это можно увидеть явно. Всего в Емве и городских населенных пунктах 38 пожарных водоемов, и практически каждый требует ремонта, многие капитального, еще 1,5 десятка нужно построить, иначе подобная картина здесь так и не станет редкостью. Большая часть построек в городе из дерева. Работы по реконструкции объектов пожарной безопасности уже начались. До Нового года отремонтируют 5 водоемов. Сейчас в очень плачевном состоянии, нет воды. Там полный завал, грязь и кругом дыры. Ну, вот это все будем устранять и поэтапно, потихонечку, я думаю, доведем до ума, как должно быть. И утеплять еще придется их, потому как пожарники всегда жалуются, что когда они приезжают, все это вода замерзшая, потому что не утеплены люки. В конце концов, пожарные водоемы будут выглядеть одинаково. Внутри герметичный, без трещин кирпичный колодец, утеплитель, снаружи крышка люка и указатели для огнеборцев. Завершить ремонт в первой очереди водоемов, на который из городского бюджета выделено 500 000 рублей, подрядчик планирует через неделю, если вносить коррективы не заставят погодные условия. Сейчас, когда почва промерзла уже основательно, приходится больше рассчитывать не на технику, а на рабочие руки. Сергей Горячевский, Владимир Халабурский, Вести Коми, Книжпогосский район. Сотрудники Главного управления МЧС по Коми готовятся к проведению новогодних мероприятий. Сегодня пожарные инспекторы нагрянули в один из столичных детских садов. Как проходила учебная эвакуация, в репортаже Александра Зимовкина. Внимание! Пожарная тревога!
По легенде, очаг условного пожара в Сыктывкарском детском саду номер 65 обнаружили в одной из ясельных групп. Сгорела электропроводка. Новый корпус деревянный, поэтому относится к высокому классу пожарной опасности. Такое здание сгорает очень быстро. Первоочередная задача персонала – эвакуировать детей и вызвать пожарных. И побросав свои любимые игрушки и коляски, дети бросились на улицу. При этом каждая группа в детском саду должна быть оснащена вот таким вот запасным выходом. Огнеборцы прибывают через 3 минуты, надевают кислородные маски. Оказывается, во время эвакуации в одной из групп не досчитались ребенка. Теперь пожарным необходимо тщательно обыскать все помещения детсада. Эвакуированы, проверено посписочно. Учения проходят в рамках внеплановой проверки дошкольного учреждения, согласно постановлению правительства. А вот звонок в службу спасения был настоящий. Вместе с персоналом детского сада проверяют и готовность пожарных. Нужна сплоченность, действия, чтобы тут вот такие экстренные действия принимать решения и дать указания своим подчиненным, чтобы и коллегам, чтобы действовали правильно. Хотя вот коллектив проучен и знают, как действовать при пожаре, но все равно в экстремальной ситуации немножко иногда растеряешься. Воспитатели и руководство детсада показывают, как правильно обращаться с огнетушителем. В ходе проверки крупных нарушений требований пожарной безопасности выявлено не было, но недочеты все равно обнаружились. Отсутствует прибор пожарной автоматики, то есть он должен находиться в помещении, где находится в случае нахождения людей. Это первое. Потом, двери эвакуационных запасных выходов на внутренней стороны закрыты на замки. Это грубое нарушение требований пожарной безопасности, что это будет также включено в акте предписания по данной проверке. Всего в городе 190 объектов, где будут проходить детские новогодние мероприятия. Почти половина из них детские сады, еще треть школы. Среди прочих культурно-спортивные объекты, а также вокзал и аэропорт. Александр Зимовкин, Андрей Тырин, Вести Коми. Вы смотрели Вести Коми. Информационный вечер на канале «Россия» продолжит. Федеральные вести. Всего доброго.